В начале 50-х годов страна стояла перед проблемой. Примерно такая же, как Иран сейчас. Что нас могут безнаказанно разбомбить в любой момент. У нас нет средств доставки на тот континент. Сказали, может быть ракета. Сергей Павлович Королев, Михаил Клавдевич Тихонравов сделали ракету Р-7. И выяснилось вдруг, что каждый старт ракеты Р-7 стоит $500 миллиарда рублей. И Хрущев сказал: Сергей Павлович, не потянем. Вот вроде казалось, так сказать, вот ее схватили, этого журавля, за хвост, а если нам поставить хотя бы 100 стартов, то у нас ни хлеба не будет, ни домов не будет. Сергей Павлович ему ответил: Никита Сергеевич, так сей-ля-ви, платите. Ну, так как Хрущев был человек любознательный и знал много где что делается, он позвал к себе Янгеля, который в то время был, в общем-то, третьестепенным конструктором в Днепропетровске. Но у него было уже постановление делать Р-16, но так, так сказать, она шла ни шатка, ни валка. Михаил Кузьмич сказал: сделаю. Он делает на кислороде, у него стоят трупы, это все дорого. Я сделаю на высококипящих компонентах, на кислоте, инерциальная система. Не сомневайтесь. Ну, как не сомневайтесь? Это Королев тогда спутник запустил, а тут какой-то Янгель Днепропетровский. Никита Сергеевич опять спросил Сергея Павловича. Тот говорит: не, на свою там, на 2500, на 4000 километров он еще сделает ракетку. А это невозможно. Но это же проблема государственной безопасности. Никита Сергеевич позвал Валентина Петровича Глушко. Глушко ответил: я сделаю двигатель. Это я и делаю двигатель. Никаких сомнений у меня нету. А Сергей Павлович, так сказать, наводит тень на плетень. Мы стали перемещать ресурсы к Михаилу Кузьмичу. Прибежал Сергей Павлович и говорит: Никита Сергеевич, давайте мы так сделаем. Это постановление мы переводим ко мне, и я буду делать вот эту ракету на азотной кислоте, ну, вернее, на тетроксиде. Сергей говорит: ну как же, так сказать, неприлично и нехорошо, то вы говорите невозможно, а теперь говорите, давайте вам. Нет уж, пусть у вас будет конкурент. Вот появился первый конкурент, и это позволило выбирать. Дальше в 60-м году вылез Челомей. Его очень не любили, давили, потому что он появился из чужого авиационного министерства, но он привнес свои новости. Это были и вафельные конструкции, которые поменяли конструкцию ракеты, это была ампулизация, и было много других вещей. И вот эти три конструктора, чуть позже к ним добавился Надирадзе, так сказать, ТОКБ, который мы сейчас вот знаем, они все жутко конфликтовали между собой. Они дрались, так сказать, они соревновались, каждый тянул одеяло на себя, честно, нечестно, но это позволяло, сделав относительно небольшие вложения, правительству смотреть сверху и выбирать. Ведь ни Хрущев, ни Путин, ни Медведев, ни Обама, он же не может сказать, как ракету делать. Ему нужно, чтобы кто-то ему представил товар. И поэтому я считаю, что создание конкурентной среды – это оптимальные вложения. Вы производите небольшие затраты, относительно небольшие, на разработку, но зато потом вы не теряете, так сказать, в результате вы можете выбрать. Ну вот посмотрите, что сейчас делается с булавой. Я не сомневаюсь, она полетит, всякая ракета полетит. Но мой шеф Владимир Николаевич Челомей, он, знаете, говорил нам всегда: любой инженер, ну, грамотно, естественно, закончивший, так сказать, соответствующий вуз с красным дипломом, взяв рекомендации ЦАГИ, может сделать самолет. Но этот самолет неинтересный, он будет летать, но ничего выдающегося в нем не будет. И когда есть один конструктор, я к этим конструкторам, так сказать, отношусь с большим уважением, но когда есть один конструктор, он делает заказчика, как всякий монополист, своим заложником.
Он приходит и говорит: не получится, не будет, лучше не сделаешь. Вот лучше не сделаешь. В этом виновата технология, производство, экономика, там, ну, что угодно. Я же работал здесь, я же умел начальникам объяснять, почему у нас где-то авария произошла, так сказать, что они потом верили, даже если выяснялось, что на самом деле причина была другой. Ее устраняли. Устранят эту причину. Но я совершенно не уверен, что это изделие и следующее изделие будет самым лучшим. Потому что нету человека, на которого ты будешь оглядываться и говорить: надо что-то придумать, иначе ничего не получится. Вот мы, когда начинали делать у Челомея крылатую ракету, наша ракета была П-5. И флот на нее смотрел, так сказать, с надеждой. А мы смотрели через левое плечо на Бериева, где он там на Азовском море был, который делал П-10, а через правое плечо мы смотрели на Микояна, который подал заявку на еще одну крылатую ракету. И у нас был стимул не, так сказать, флоту очки втереть, и не правительству объяснить, что мы сделаем, несмотря на все наши аварии, а смотреть, что вот мы должны быть хотя бы на шаг впереди Бериева, потому что он был очень близко, и у него была хорошая ракета, у него крылья не открывались, но тогда крылья — это был, так сказать, фирменный знак. И это очень важно. И я думаю, что, безусловно, нынешнее руководство к этому придет, и оно поймет, что нельзя ставить на одну даже самую резвую лошадь, потому что она тут же заленится, и вместо того, чтобы бежать по треку, она будет пешком идти. Проблем, на мой взгляд, почему ракета Н-1 не полетела на Луну, было 3. Первое, что проектирование этой системы Сергей Павлович начал задом наперед. То есть, как любой проект, в том числе и Аполлон, он начинается. У вас на Луне должно быть, не знаю сколько, 3,5 тонны. На орбите Луны столько-то, на орбите Земли столько-то. Значит, на Земле стартовый вес ракеты вот такой. И к этому добавляется 10-15% запаса. Нет запаса, никуда вы не денетесь, так сказать, потому что обязательно кто-то все это перетяжелит. Сергей Павлович же говорил: я вам выведу на орбиту сначала 75 тонн, потом 90 тонн, а вы мне запустите ракету на Луну. Так не бывает. И вообще так не бывает, потому что американцы посчитали, что у них 135 тонн на орбите, а наша электроника куда тяжелее, а мы с 90 тонн хотели туда полететь. Ну, говорил один космонавт. Это тоже непонятно, что он один космонавт. Как говорил один мой знакомый, остался один на Луне, на спину упал, и будешь как жук там умирать. Поэтому одному лететь трудно. Это первая ошибка. Когда вот мы Владимира Николаевича проектировали, ну, мы дошли только, так сказать, до рисунков. Еще не затратили, кстати, не затратили ни одной копейки бюджетных денег. Мы прорисовали как собственный НИР. Получилось, что нам нужно на орбиту вводить 145 тонн вместо американцев, сколько там, 125, чтобы иметь запас. Вот это первая проблема. Вторая проблема, что Сергей Павлович, конечно, поссорился с Валентином Петровичем, и не иначе его Глушко как змеей подколодной не называл. Выбрал он не того двигателиста, не того. Николай Дмитриевич Кузнецов был не менее талантлив, чем Валентин Петрович, так сказать. Может, осторожно скажу, Валентин Петрович, он был на грани гениальности в двигателях, но ему нужно было научиться. Потом двигатели стали хорошими. И он тогда наставил этих двигателей, а когда у вас такое количество двигателей, то обязательно где-нибудь что-нибудь прогорит. И третья проблема этого проекта была в том, что было 3 гениальных конструктора в Советском Союзе в это время, совершенно разных. Сергей Павлович был гениальным менеджером. Он
был хорошим инженером, было у него чутье, но у него не было вот озарений. Он говорил своим ребятам: сделайте, а я проверю. И вот когда он делал Р-7, у него был такой, так сказать, человек Михаил Клавович Тихонравов, который хотел сделать спутник. Он сделал ракету Р-7, сделал спутник и сказал: Сережа, они были друзья, я буду заниматься спутниками. А когда он стал делать Н-1, у него был хороший коллектив. Но какой бы у вас ни был хороший коллектив, но когда вы занимаетесь рождением ребенка, должен быть один отец, а не, так сказать, а не коллектив. Два других конструктора, они были, так сказать, я хочу, так сказать, уж продолжить эту мысль. Михаил Кузьмич Янгель был исторически человеком, который занимался внедрением на заводе, в армии. И он умел делать эти все свои изделия под потребителя. Если Сергей Павлович говорит: возьмете, все, что вам дам, возьмете, неважно, Хрущеву он говорил или генералу, то Михаил Кузьмич, он как нынешний продавец в магазине спрашивал: а вот это удобнее, а может быть, я лючок сделаю получше. Ах, вам не нравится? Давайте попробуем. Это, я считаю, его проявление, его гениальность. То, что всякое изделие от автомобиля до ракеты должно быть максимально удобно в эксплуатации. И за это его все военные боготворили. Челомей был гениальный ученый. У него были новые идеи. Он никого повторять не хотел. И вот они соревновались между собой, и каждый тянул одеяло на себя. И я помню, когда Сергей Павлович, он уже имел постановление, а Челомей имел только проект постановления, написанный им, и была комиссия Келдыш. И вот они ездили друг к другу, там, эта комиссия к одному, к другому, смотрели, руки пожимали. И вот там участвовал в этих разборах мой друг Владимир Александрович Модестов, наш главный баллистик. Он говорил: я смотрю на этих двоих, Челомея и Королева. Каждый из них предпочет, чтобы американцы сели первыми, чем они. Это по комплексу лунному. Но Челомей в комплексе не участвовал, никакого отсоса ресурсов лунных у него не было, потому что он делал ракету «Протон» не лунную, которую использовал потом Королев. А если говорить, что все это неправильно, и нам надо было ресурсы от всех военных проектов отдать Сергею Павловичу на Луну, а потом можно, конечно, было бы снять вложения в жилищное строительство, в сельское хозяйство, так сказать, в металлургию, и все отдать Сергею Павловичу, то все равно ничего не вышло. Я вот думаю, что когда закрывали Н-1, то очень умный человек Устинов это понимал. Он понимал, что на Луну мы все равно не полетим, и лучше нам сейчас притвориться, что раз американцы нас обогнали, то и бог с ним, чем потом, так сказать, объясняться, почему опять это все не получилось. Мое личное мнение. Ур-500 это была маленькая ракета, на уровне Ур-500. Не того Протона, что сейчас, который родился на ее базе. Она выводила на орбиту 12 тонн. Это было сделано под военный спутник, под Алмаз. И никакого прямого отношения к Луне не имело. Просто потом Челомей, в отличие от Сергея Павловича, он действовал по шагам. И испытывал все по шагам, и проектировал по шагам. Он говорил: вот я сделал Ур-200, которая не пошла. Сейчас на ее базе сделаю Ур-500. В середине большая ракета, а по краям навешаны сосиски, так сказать, на базе Ур-200. Потом я подниму эту Ур-500, поставлю внизу большую ступень. Она будет весить на Земле 4500 тонн. Сверху будет Ур-500, и это будет называться Ур-700. Она доставит на орбиту 140 тонн, мы полетим на Луну. Кстати, я считаю, что если бы в тот момент, так сказать, кто-то решился бы, и не было такого сильного лоббизма ведомственного со стороны Дмитрия Федоровича Устинова, и поручили бы этот проект Королеву, какой-то шанс
высадиться оставался. Очень маленький, потому что уже потеряно было 4 года, и сделать такую махину было трудно. Но зато и заделы были, и уже УР-500 была, и 600-тонные двигатели проработаны у Глушко, и опыт Глушко. То есть я не хочу сказать, меня спрашивали несколько раз в НАСА, так сказать, как бы, я говорю, не хочу сказать, но какая-то надежда была, что мы сможем это сделать. А СН-1 это был такое, так сказать, ну, не тупиковый вариант, я повторяю, так сказать, это была мама без папы, так сказать, то есть не было плодотворения, так сказать. Я читал много книг, вот особенно феоктистов, который этим занимался, пишет, он показывает, у нас работал коллектив. А вот Челомей, он работал, кстати, он говорит, неправильно. Потому что нам Сергей Павлович давал задания, а Челомей держал при себе проектный отдел, 100 человек, рядом с его кабинетом. И каждое утро ходил, и не то, чтобы говорил, ребята, мне спроектируйте, а он говорил, вот это рисуешь, вот теперь так попробуй нарисуй. А ты рисуешь, а ты мне вот такой вариант нарисуй, а ты мне такой вариант просчитай. То есть он был человеком, который проектировал, а те, кто рисовали, они были исполнителями, делали эти варианты, и потом он их выбирал. И, конечно, в этом случае идет лучше. Вы же не можете написать коллективную, там, так сказать, поэму. Челомей имел видение. Он был вот таким провидцем. Я вот рассказываю, и многим, так сказать, сторонникам Владимира Николаевича не нравится, но это правда, что вот на многих заседаниях мы сидели, цель главных конструкторов, и, ну, я тоже человек земной, и все рассказывают нормальные вещи. Я понимаю, серьезный проект, так, выскакивает Владимир Николаевич, он прекрасно говорил, хватает мел крошится, и на доске появляется какой-то ворох фантазий. И, честно говоря, мне порой за него было стыдно. Вроде серьезное такое заседание, а он какие-то, так сказать, сказки рассказывает. Проходило 4-5 лет, и эта сказка становилась былью. Поэтому он действительно был человеком, который видел вперед, который, когда все считали, что самолет должен и крылатая ракета стартовать как с авианосца раскрытыми крыльями, он сказал, а почему так вот? Вот дятел выпрыгивает из дупла, и крылья открывает потом. А почему я не могу? И он предложил этот проект. Все сказали, ерунда. Туполев сказал, сказка, цирк. Его поддержал Павел Григорьевич Котов, зам по вооружениям военно-морского флота. Ему деваться было некуда, потому что крылья раскрывать — это... На подводную лодку больше 2 ракет не поставишь, выкатывать, закатывать. Ну, в общем, это не оружие, а это так сказать, теория. Потом он пробился к Никите Сергеевичу задолго до того, как я у него в КБ работал, и тот его поддержал. И когда в 1957 году, опять же, до того, как он пришел, он первый раз пустил Фаустова свою ракету, крылья раскрылись, и Туполеву пожал руку и сказал, ты был прав. Челомею было 30 с чем-то лет. И это было как изобретение колеса. Ведь мы забыли, что Челомей сказал-то 2 вещи. Я буду раскрывать крыло, я помещу ракету в контейнер, и я создам там хороший микроклимат. Не будет ее ни дождем бить, ничем. И сегодня мы видим, что томагавки пошли тоже от челомеевской идеи. Сейчас никто не помнит, крылья все раскрывают, все ракеты в контейнере. И это стало, так сказать, вот повторяю, так же, как колесо. Все ездят, и никто не рассказывает, кто это изобрел. И у него таких идей появлялась масса. Ну, почему у него и сидела вот эта КБ, которой он не давал задания, сделайте мне, там, не знаю, спутник, который будет иметь то-то и то-то, то-то. А он проверял свои варианты. Этому говорил так, этому говорил так, этому говорил так. И в этом была его, так сказать, его отличие от других людей. Вот у нас был такой начальник ВЦ Юрий Геронимус.
А Владимир Николаевич, он интересовался, он был большой специалист в теории колебаний. И вот если, как он заставил нас всех выучить, так сказать, вот эти колебания симметричные, проинтегрировать в уравнении Матье, у вас получается конечная сила. Не ноль, а сила. И маятник может стоять под углом, пузыри могут тонуть в баке и забивать это. И вот он одну из своих задач Геронимусу получил просчитать. И нормально должен был получиться ноль. А у Геронимуса получился не ноль. И вот он, я читал его книгу мемуаров Геронимуса, он говорит, ну, я решил, это ошибка, не расстраивать Владимира Николаевича, пришел ему, говорю, ноль. Он говорит, поможешь? Он говорит, ну, ладно, спасибо. Взял он его, обманул, как нормальный человек, так сказать, вроде не понял, в чем тут дело. Так же, как была когда-то вращающаяся бомба управляемая, одна из первых, которую делал, забыл уже кто, ВКБ-648, и тоже Геронимус сделал. И она крутилась вот так вот, вращалась, у нее были интерцепторы, они вот так вот, один другой, все время вращались, один, если дольше задерживался, должна была появиться сила. А она у них вот не стабилизировалась. Свечарник ее делал. И свечарник даже эти самые пленки кинетоидолита один раз украл, и был большой скандал. И никто не понял, и немцы не поняли, у кого они не знали, что они взяли, что это неправда. Что когда вы вот так вот этими интерцепторами, так сказать, все время дребезжите, то в результате, хотя у них каждый раз сила одинаковая, проинтегрируете, получится не ноль, и она правильно крутилась, и нельзя так управляться. У нас вот элерон один вибрировал одно время, я на этом кандидатскую диссертацию защитил на одной крылатой ракете. Вроде вверх-вниз, какая разница, а ракета кренилась в одну сторону. Ну вот я к чему все это рассказываю, это вот все мелочи. И это не мои изобретения, не мои. Это все, что генерировал Владимир Николаевич. Это было и в науке, это было в фантастических идеях, куда мы как полетим. Но он потом всегда все приземлял на землю. Вот он говорил, там прибаточный двигатель, криоген, все говорил. Ну а теперь давайте посмотрим, что будет через 3 года. Он был фантазер, но и прагматик одновременно. В 60-м году он начал говорить о космической станции, которая будет станция, будут прилетать, улетать, там будут стоять пушки, ракеты, чтобы американцев отбивать, там город. Он говорил о шаттле, назывался он ракетоплан, который будет летать по орбите, потом спускаться, подныривать, вылетать. Ну, масса у него была идей. Но он был, как все гениальные люди, так сказать, со своими большими, так сказать, такими... ну, и претензиями, и вопросами. Иногда просто так, так сказать, что-то, так сказать, ну, требовал, знаете, как артист, режиссер театра, там, Григорович. Я помню, это был 60-й год, нам начальство должно было приехать. Нет, да, 60-й, еще до запуска таких космических. И вот рисовали мы проекты, спутники, ракетопланы. И вот он нас всех извел, особенно своего первого зама Михаила Ильича Лившица. Космос, говорит, у тебя не того цвета. Вот почему он у тебя черный? А теперь, говорит, почему у тебя синеватый? А почему такой? И вот вдруг он этим космосом, 2 дня он космосом занимался, потом забыл. Всякие вещи были, но самое главное, что у него было видение и провидение. Потом это все же к 1965 году превратилось в военный спутник «Алмаз», на базе которого дальше развивалось, когда его Феоктистов у Челомея отобрал уже практически в готовности к запуску, так сказать, все наши, так сказать, космические станции, и Международная космическая станция пошла оттуда. Поэтому фантазия, а без фантазии куда же вы, так сказать, денетесь? Вот посмотрите Леонардо да Винчи, так сказать, у него сколько было фантазии. У Челомея было не меньше. Мой отец был руководителем, который жизнь заставляла решать разные задачи.
Когда его отправили на Украину, он сказал: я понятия не имел о сельском хозяйстве. Я об этом говорил. Выучился. Ведь дело же не в том, что вы с дипломе, а вы книги почитали, самое главное, поговорили с людьми. И если, опять же, есть у руководителя интуиция, вот нужно же поставить на кого-то, а вы знаете, что 98% людей, которые приходят к вам с изобретениями, они сумасшедшие. То есть не сумасшедшие в смысле сумасшедшего дома, а просто вот у них идея, что они вот это сделают. А само изобретение, так сказать, мало осмысленное. И среди них только очень маленький процент, из которого получается выход, когда вы можете сделать там лазер или компьютер или сети. И для этого нужна интуиция. Все равно ошибаешься. И вот когда стал вопрос, как нам оптимизировать затраты на национальную безопасность с тем, чтобы не разорить страну, и выяснилось, что ракеты летают, Никита Сергеевич первый раз в 1956 году поехал к Королеву, посмотрел ракету, так сказать, поговорил с ним, поговорил с другими, общался, учился и поверил в это. Не сразу, естественно, так сказать, с бухты-барахты, так сказать, после каких-то первых результатов. И дальше у него вот была интуиция, что здесь-то как раз и будущее нашей безопасности. Мы сделаем там, как тогда считали, 300-500 боеголовок и можем сократить вооруженные силы до 1 миллиона, потому что уже американцы на нас не нападут. Он стал убеждать своих генералов, с которыми был знаком с войны, что ракеты имеют будущее. Вот возьмем ракету С-75. Все знают. Я не буду опять говорить о Челомее. Так сказать, это Расплетин, Грушин, так сказать, вторая наша ракета ПВО. И в 60-м году все военные сказали: нам это не надо. Во-первых, ненадежная. Пока ее проверяешь, у нее все ломается. Правильно, первое поколение. Во-вторых, развертывание на боевую позицию 5 часов. Уже все давно нас разбомбят, и бой кончится. Нам не нужно. Я помню, я был на этих показе, когда показывали в 60-м году не только там министр Малиновский и командующий ПВО Бирюзов говорили: не надо. Все генералы, вот я сидел на трибуне, говорили: да, что она как трофей стоит, крутится. Было заседание Совета обороны. И Хрущев тогда один был, он сказал: да, вы все правы, мои друзья генералы. Но я думаю, в этом будущее. Сегодня 5 часов, завтра будет 4, 3, 2, еще меньше. Ломаться все ломается, начало, так сказать, перестанет. Мы все шли, это я уже говорю, от самолета братьев Райт к современным самолетам. Мы должны принять на вооружение, потому что ваши пушки зенитные вообще не попадают. А здесь есть надежда и есть перспектива. Если мы возьмем, все эти направления выросли оттуда, потому что Хрущев вот интуитивно поверил, что это все разовьется. Хотя даже я помню, когда я как инженер работал с Челомеем, мы делали крылатые ракеты, я в ужас приходил, что мы делаем. Это отказало, сегодня это отказало. Я ж там внутри сидел, так сказать, этот усилитель не работает, гидроагрегат течет, тут еще что-то, тут какое же это оружие, завтра война, а к каждой ракете нужно 5 механиков. Не было у меня этого предвидения, а у Никиты Сергеевича было. Крылатые ракеты появились оттуда, так сказать, наши, и томагавки в том числе. Ракеты противотанковые появились оттуда. Вот сегодня мы смотрим, так сказать, все корни идут оттуда. Откуда является предвидение? Так же, как я про Челомея скажу, это чисто человеческое проявление вот особого таланта. Потому что так же, как и у военного, так же и у реформатора, вы не можете выучиться делать реформу. Вы не можете научиться побеждать в бою. Вы должны выучить, что делали до него, до вас.
Но если у вас нет вот этой, так сказать, интуиции, понимания, что делать, вы не выиграете войну. Если есть интуиция, вы выиграете эти сражения, и вас будут раньше изучать, так сказать, потом в военных академиях. Вот процитирую опять же Никиту Сергеевича, он рассказывал, не буду называть фамилии, потому что обе фамилии принадлежат нашим героям Второй мировой войны, но он говорил, вот были генералы, так сказать, лощеные, образованные, обо всем, так сказать, за столом и поговорить, и все про войну знали. Попадается, так сказать, сложная ситуация, и они терпят поражение. А с другим, говорит, за стол сесть противно, цитирую. А вдруг, так сказать, начинается сражение, и он дает какие-то указания, и в результате выиграли. Это же вот интуиция. И последнее вот я скажу, так сказать, вот про Жукова. Эти два генерала не Жуков. Когда Жуков стоял под Москвой, и у него не было войск, когда его назначили, так сказать, последние дни, когда уже ничего не оставалось, у него членом военного совета был Булганин, а известный представитель Сталина. Если победил, победил командующий, а если проиграл, да еще совсем отвечать обоим, так сказать, в том числе и головой. И вот Жуков все свои войска собрал и поставил на 3 дорогах. И там пусто было просто, вообще поле. Булганин перепугался и говорит, Георгий Константинович, а почему? А если немец здесь пойдет, то пройдет? Он говорит, пройдет. А почему ты здесь поставил? Он говорит, не знаю. Но если бы я там был, я бы пошел по этим дорогам. И немцы пошли по этим дорогам, он его задержал, пока подошли подкрепления, и знаем, что немцев разгромили. И это та же интуиция, когда даже сам автор говорит, не знаю, но мне кажется, я тут выиграю. Понимаете, это престиж страны, это локомотив экономики, это новые изобретения, но это все слова. Если мы сегодня говорим о том периоде, то космонавтика, спутник Юрий Гагарин, он был, так сказать, для вопросов, так сказать, национальной безопасности поважнее, так сказать, многих армий. И опять же приведу разговор Хрущева с Жуковым. Американская экономика была в 3 раза мощнее нашей. Мы знаем, ядерный потенциал тоже был мощнее. И вот был пленум ЦК, в то время это была главная, так сказать, решающая сила в стране в 1955 году, в июле. И выступил министр обороны Жуков и сказал, товарищи, если мы должны знать правду. Если американцы на нас нападут, мы войну проиграем. И мы должны это понимать и, наверное, предпринимать какие-то меры. И после этого заседания Хрущев сказал, Георгий, зря ты им это все сказал, я тебя понимаю, ты абсолютно прав. Но наша задача не выиграть войну, а предотвратить эту войну, заставить американцев вести себя так, что они побоятся на нас напасть. Потому что для того, чтобы выиграть войну, мы должны перестроить нашу промышленность так, что у нас не останется ресурсов ни на что. А тогда мы победим как строй, если мы предоставим лучшую жизнь людям. И поэтому мы должны вот их пугать, говорить, что мы делаем ракеты как сосиски. И в том числе космонавтика была этим, ну, как сказать, очень мощным оружием. Ведь спутник, первый спутник, это был шок в Америке, психологический шок. Вот я был там, такой режиссер из Голливуда Гофман сделал кино, которое называлось «Спутник Мания». Как спутник перепугал Америку, как спутник перепугал всех, что Россия, Советский Союз сильный. И президент Эйзенхауэр никого не мог переубедить. Он показывал выступление и говорил, да ну что вы, у нас этого много, и ракеты у нас такие же. Ну что спутник? Ну запустили они, так сказать, железку. Никто не поверил. И это было вот то секретное оружие Хрущева, которое он переламывал сознание. И это было дешевле,
чем строить сотни кораблей или тысячи танков, которые все равно неизвестно, победили бы или нет, да и потом какая победа в атомной войне, так сказать, это же, так сказать, все сказки. Поэтому неправда. В то время это было очень важно для национальной безопасности. И спутник, и Юрий Гагарин, и, так сказать, то, что мы запускаем, так сказать, эти космические аппараты к Луне, и что они более тяжелые, чем американские, это было очень важно. Когда американцы высадились на Луну, это уже было неважно. Это уже перешло в серию, так сказать, publicity, public relations, кто первый, кто второй, как, так сказать, гонки на ипподроме, потому что количество разрушительного потенциала с обеих сторон сравнялось, и пугать уже было не нужно, и так, так сказать, страшно. Я знаю, вот читал я книжку, что вот есть байка, что Хрущев первый предложил ставить ракеты в шахты. Это правда. Я сам знаю, что он это предложил, что давайте поставим ракету в шахты. Вот мне кажется, что это получится. И в то время и Сергей Павлович, и Бармин, и Янгель отказались. Он говорил, что наверху стоят, они, так сказать, беззащитны, а туда закопаем их вниз. И это разница между, в общем-то, талантом дилетанта и профессионалом. Он этих проблем, так сказать, не знал, газодинамических, каких. Он говорил, вот туда, остальное надо подумать. А Бармин и остальные знали, говорят, как же поставить, а куда газы денутся? Да все это разорвет, разнесется. И убедили Никиту Сергеевича, они сидели на пляже в Крыму все вместе, так сказать, не в трусах, правда, но, так сказать, в летних костюмах. А потом я уже работал в Челомее, я прочитал в информации НИИ-88, тогда это было до ЦНИИ-Маша, что вот американцы ставят ракеты в шахты. И дал Никита Сергеевич, он на показе показал ее Янгелю. Говорит, вот видите, американцы делают. Да, говорит, вижу, делаем, попробуем. Попробовали. Ну, первый блин вышел, как мы знаем, так сказать, достаточно с большими разрушениями шахты. Ну и что, так сказать, разрушили, и все стали. То есть я не хочу сказать, что Хрущев что-то мог изобретать, но он очень чувствовал не только это. Если взяться другое, так сказать, вот мы ругаем хрущевки, хрущебы, так сказать, еще, но без массовой сборки домов нельзя построить, обеспечить всех жильем. Это все равно как фордовский автомобиль. Он не Майбах, а он, так сказать, народный автомобиль. И вот эти панели, Хрущев же собирал этих конструкторов, изобретателей по крошке. Кто-то он писал. Или вот я помню, он поехал то ли во Львов, то ли в Германию попал. И он увидел плиту, вот, знаете, вот с дырками, которые перекрытие. А до этого перекрытие делали из древесины. Она гнила. Он побежал по развалинам. Кто эту плиту делает? А вот там есть какой-то завод в Германии. А тогда были репарации. Он говорит, этот завод давайте на Украину. Он на Украине еще был. Начались первые проекты. Тоже он предвидел, так сказать, хотя, так сказать, была масса всего. Но увел я вас далеко. Концептуально, повторю это слово, мы должны определиться. Мы в мире. Мы научное сообщество. Нужен ли нам человек дальше, чем орбита Земли? Сейчас. Вчера был нужен, и, может быть, послезавтра был нужен. Но если вы отправляете человека на Луну, я же говорю, на Марс, вам нужно везти кислород, еду, вам нужно, так сказать, отходы перерабатывать. Прилетает человек на Марс, он в течение там 2-5 дней, недели прыгает, смотрит вокруг, поднимает десяток камешков и летит назад, и опять пьет, ест и перерабатывает во что-то, что очень серьезная инженерная задача, сам этим занимался. Или вы посылаете такую-то анкетку, как сейчас по Марсу ходит, 2 года. Может рассмотреться, вы можете направить налево, направо. Это же было не так, как в мое время, когда не было ни компьютеров, ничего, и человек должен был, знать, сам за рулем сидеть.
а через короткое время это будет еще более мощное. Поэтому мне кажется, что сегодня человек в полете на дальние планеты – это анахронизм. Надо посылать компьютеризованные системы, сидеть все в кабинете, смотреть, посылать им команды. А потом, когда выяснится, что есть возможность и потребность значительно больших каких-то вещах, город построить, там, на самом говорят, там, будем добывать, что там, гелий-3, не знаю, кому он сейчас на самом деле нужен. А если он будет на самом деле нужен, иначе нам не прожить, тогда нужно эту очень сложную задачу решать. А сегодня это, в общем-то, больше пиаровская проблема, чем, мне кажется, научная. Я, когда это в Америке высказываю, на меня все астронавты сразу смотрят, так сказать, скажем, без большого одобрения, и объясняют, что это неправда. И думаю, что и русские скажут то же самое. Все любят свою профессию, всем хочется что-то сделать, всем хочется полететь, но мне кажется, это нецелесообразно. Он любил всех людей, которые делали достижения. Он любил Юрия Гагарина, который полетел в космос, и то, что он мог сделать, что он такой молодец. И когда его встречали, он же придумал всю эту встречу. На самом деле все говорили, не надо. А когда он сказал, надо его подвинуть в звании, то Малиновский сказал, ну ладно, дадим ему капитана. Тот сказал, не будь жадным, майора хоть дай. Когда подкатили лимузин, он садиться не хотел, Хрущев. Сказал, это ваш праздник, а не мой. Ну, Гагарин его за руку затащил. Конечно, внутри он тоже хотел там посидеть. То есть я не буду говорить, если бы он совсем бы не хотел, то и не пошел бы. Он устроил все вот эти торжества, Красную площадь, когда людям было куда выйти, так сказать. Это же был праздник, как праздник Победы. Он их любил. Но, с другой стороны, он любил множество других творческих людей, там какого-нибудь Пустовой-то, который вывел новый сорт, не знаю, подсолнечника. Или Любу Ли, я вот помню такую из Узбекистана, которая вырастила рекордный урожай кукурузы. Он их всех знал. Он был человек, который, так сказать, во все эти вопросы вникал профессионально. И каждому, так сказать, из них у него был свой профессиональный подход, и у него было что интересное, что мы сейчас не знаем. Он не говорил, вы мне покажите что-нибудь, что-то. Он мог говорить и с разработчиком плит для домостроения, и с каким-то, так сказать, полеводом, и с Королевым, с Челомеем, и с Гагариным на их профессиональном языке. Ну, конечно, не на языке, когда давайте что-то сделать, но понимаю. Россия живет какими-то, так сказать, достаточно непроверенными мифами, рассказами, еще чем-то. Мой отец на шахте не работал. Он не был шахтером. Он был высококвалифицированным слесарем на заводе «Бассе», это фамилия владельца, так сказать, который находился в местечке Рудченково, и там, где была шахта Рудченкова. То есть он работал на земле, принадлежал, как сейчас говорят, к рабочей аристократии, ходил в галстуке, и даже иногда в галстуке бабочка, играл на гармошке, ездил на велосипеде, потом к велосипеду приделал моторчик, так сказать, и тогда он что-то придумывал. И у меня есть даже его жетон, которым он ходил на шахту, мне прислали из разогнанного Хрущевского музея из города Донецка. Вот не знаю, в какой музей его подарить. Мы сегодня находимся в таком же положении, как была наша технология в 30-е годы. То есть вот мы, ну, может быть, повыше, конечно, я немножко преувеличил, то есть нам нужно совершить рывок через то, что мы потеряли за эти 25 лет, вот, когда ничего не делалось. Ведь проблема, так сказать, не я говорю, это все говорят, так сказать,
в КБ сидят люди моего возраста, и мальчики с девочками. А где же те... Мы, когда получали свои награды, нам было по 35 лет. Это самый возраст, когда можно, так сказать, и рисковать, и делать, так сказать, и все, и кажется, вся жизнь впереди, с одной стороны, а с другой стороны, что-то научился. То есть вот сейчас эти девочки, мальчики должны учиться, чтобы через 10-15 лет из них выросли и Королёвы, и Челомеи. Откуда они взялись-то все? Они же оттуда же и взялись, ниоткуда. Все мы рождаемся из одного места, так сказать, и мы происходим одно. Чтобы этот отбор происходил. И неправда, когда кто-то говорит, ну ладно, утечка умов – это не страшно. Это очень страшно. Это страшнее ничего нету. Потому что если этот ум утек, он больше уже не притечет. А один ум Челомея всем КБ не заменишь. Будет КБ, оно будет там клепать или у Янгеля, так сказать, ракеты, так сказать, которые он придумал, или такого же типа, как он придумал. А нового-то ничего не будет. Поэтому утечку умов надо остановить. А как их можно остановить? Их зарплатами не остановишь. Так сказать, там заплатят больше. Все равно больше. Их можно остановить одним. Ученый, он как артист, как военный. Ему нужна цель. Ему нужно, так сказать, вот собственная слава, слава своей страны. Вот я работаю, так сказать, и я знаю, я всем нужен. Не зря же тем людям, которые, так сказать, Хрущев считал, так сказать, важными, это и Королёву, и Челомею, и Янгелю, и Семенову, и Курчатову, и рук не хватит, и Пустовой-то всем. Он говорил, вот мой прямой телефон. Звоните. Вот он познакомился со Старосом и Бергом в Ленинграде, когда сказал, будем создавать микроэлектронику, будем строить Зеленоград. Ставим Староса. На самом деле он не Старос, так сказать, у него была другая фамилия. Он был наш агент, работал на нас в Америке. Вот вам, товарищ Старос, мой телефон. Надо будет, звоните, помогу. Это же... Понимаете, так сказать, почти никто их не звонил. Они же не звонят, так сказать, каждые 5 минут по мелочи. Я с министром поругался. Но это понимание, что глава государства думает обо мне, обо всем. Так сказать, и это важно. Вот все эти вещи, если соберутся, то, наверное, умы утекать перестанут. А я прочитал страшные вещи. Это не в Америке я прочитал, а тут, что... В России осталось 25 тысяч докторов наук, а в Америке русских докторов наук 14 тысяч. А в Европе, наверное, больше. Это русские цифры. Это я никакой ответственности за них не несу. Но, наверное, правильно. Вот в нашем университете там один профессор математики русский, другой профессор математики русский. А все они откуда пришли? Они все пришли из Института прикладной математики Келдыша. А значит, умы-то оттуда утекли, а это же был главный, так сказать, мозг всего этого дела. Поэтому вот этого здесь недооценивают. Без мозга это даже не динозавр. Я тоже не национальное достояние, я тоже такой же человек, которому нужно, чтобы кто-то им интересовался. Я вам повторяю, надо интересовалось. Я помню, так сказать, это... Капица отвечал Никита Сергеевич. Он говорил, мы ученые как артисты. Нам надо, чтобы нас знали, писали, нас хвалили, любили. Это правда. Это правда.